Ассаламу алейкум, добрый вечер, приветствую всех, с вами снова я, Орти Аслан, на канале Реалити. Сегодня 7 января 2022 года, 20 часов по Берлину и 22 часа по Джохару соответственно. Друзья, приветствую вас. И мне кажется, у нас немножко идут проблемы с эфиром. Так. Ну, я сперва отвечу по нашей традиционной привычке на ваши приветствия. Так. Ильгар Асадов, салам алейкум, ва алейкум ассалам. Ильгар Санах, гражданин Ичкерии, Хамзат Гилаев, Плахтырь Алексей, Сабина, Довиле, Неуловимый Джо, Фриман, Антипутиниз, Мирко, Хамзат Гилаев снова. Всех приветствую, всем алейкум ассалам, Машдор, Сергей Бабунич. Кого пропустил? Асламбек Тутаев, Аслан Лорс, Игорь Кирилюк, Сергей Булья, Сергей Бабунич, Шейх Мансур. Ва алейкум ассалам. И всех я вас, друзья, приветствую. Рад вам. Сегодня хотел бы рассказать про ситуацию, связанную с событиями в Казахстане. Мы об этом давно говорим, мы уже давно столкнулись с этой системой, которая порабощает, делает на себя подобным, себе подобными, пытается ограничить людей в правах и сделать их подобно рабам, которые проживают в России. И вот сейчас настала очередь Казахстана. И давайте об этом поговорим. Так, витаю, Александр. США, Америка, ва алейкум ассалам, леди Седтирол. Гутен Абанд, Вацлав Гавал, Саламас нас, салам, Вацлав. Всем салам, шалом, витаю. Алга, Казахстан. Настала теперь ситуация, которая ввергает новый народ, новую страну в войну. Ну, давайте это по порядку разберем и обсудим. Так, 333, привет Днепра, привет Днепр. Алекс Андерсон, русские опять несут соседям взрывы, похищения, стрельбу, пальбу, репрессии, давление на гражданское общество. Все это, одним словом, тиранию против свободы, тюремный режим ГУЛАГа. Так, начиная свой стрим, как раз я бы хотел зачитать обращение, которое сделали наши товарищи, наши соратники по поводу вторжения России в Казахстан. Мирное сопротивление, Санкт-Петербург. Влад Шипицын, Ольга Смирнова. Так, сегодня, 7 января 2022 года, сторонники мирного сопротивления Санкт-Петербурга провели в Мурино серию одиночных пикетирований в поддержку демократической революции в Казахстане, начавшейся 2-5 января. Мы выразили свою солидарность со сражающимся за свою свободу народом Казахстана, раскрыли подлость казахстанских властей, увлеченных в организации актов насилия и беспорядков с целью дискредитации народного протеста и приглашения иностранных вооруженных сил для подавления собственного народа. Мы решительно осудили как неприкрытую агрессию против суверенного Казахстана ввод войск ОДКБ в эту страну, расценили это как акт войны под смехотворным предлогом борьбы с международным терроризмом. И единственные международные террористы в Казахстане, вторгшиеся туда извне, это российские, белорусские, армянские войска ОДКБ. Вот что сказали одни из немногих русских
Я бы очень хотел бы видеть больше русских, которые выступили бы с решительным несогласием с вводом туда войск. Ну, давайте по порядку. Может ли ОДКБ и 3600 человек, которых они говорят туда ввели, могут ли они изменить ситуацию? И вообще, для того ли их ввели, чтобы они подавляли казахов, или же это охрана для президента, нынешнего президента Токаева, от своих же военных и генералитета? Да, это давайте обсудим. Так, Шульдамаг, Алга, Казахстан. Венера Мирзоева, здравствуйте, здравствуйте, Венера. А сам может смартфона эфир. Че, виснет, да? Скажите, да, виснет? Виснет, виснет. Вижу, что виснет. Напишите, как у вас там. Российские войска должны остаться как удобрение в степи Казахстана. Алла, Казахстан, говорит. Зюттирол. Шульдамаг, еще как? Это имеешь в виду виснет еще как или что? У меня для вас было немножко информации. Виснем, да? Виснем. Nicht gut, nicht gut. Так, все окей, говорит. Чуток виснет, виснет. Ну. Так, Россия это империя зла, это подавление всех войск. Подавление всех прав, попрание самого главного права, право на жизнь. Россия это мракобесие. Купер говорит. Так, а где русские либерасты? Асамбек, тут русские либерасты заявили об этом, Каспаров там грозно высказался и так далее. Ну, и я бы хотел рассказать, как я это увидел и что этому предшествовало. В связи с этими событиями, как только они начали разворачиваться, как люди начали выходить на митинги, я обратил внимание на то, что митинги какие-то очень странные, какие-то столкновения с полицией снимаются каким-то определенным образом, и нам уже, людям, которые уже много раз видели эти спектакли Кремля, очень бросаются вот некоторые мелочи в глаза, когда лица закрываются, когда нет каких-то протестных заявлений громких, да, открытых лиц выступающих, которые говорят, хотя выступающие были, но само начало всего этого было из-за повышения цен на газ. Говорят, в 2 раза повысили газ, и все пользуются газом именно в этом регионе Казахстана. Очень многие пользуются автомобилем, заправляют автомобили газом, и люди вышли. И мне это напомнило ситуацию в Ингушетии, когда долгое время ингушский народ молчал, который находился под прессингом, и на Кавказе, и может даже кто-то говорил, это такой островок свободы и в России в целом, но на Кавказе относительно ингуши имели право высказываться, и относительно все, да, это не идет речь о том, что как здесь я, например, живу в Германии, и то, что было в Ингушетии, все это относительно. Ингушам можно было что-либо говорить, если они признаются в лояльности России, то есть они признают себя россиянами, то в таком случае была, видимо, установка ингушей таких не трогать. Потому что других ингушей, которые высказывались за то, чтобы выйти из ГУЛАГа, да, кто-то на религиозной почве это говорил, кто-то по другим причинам, но не хотеть жить в России было смертельно опасно и каралось, как известно, смертью.
И ингуши молчали все это время. Да, я просто как параллель вот событий в Казахстане могу вам привести события в Ингушетии. И в один миг, в один час кто-то, мы знаем кто, да, это Москва, они решили разграничить какую-то нарисовать какую-то границу между чеченцами и ингушами, той части наших приграничных земель, которыми не пользуются ни эти, ни те. Это такая горно-лесистая такая местность, которой не пользуются. И когда уже, я помню, уже тогда уже были такие претензии, какая земля может, ну вообще какой территориальный спор может быть между нами, то какой-то ингушский активист на радио «Свобода» сказал, что эта земля представляет культурную историческую ценность для ингушей. Но это вообще не выдерживает никакой критики, так как никто не отрицает, да, даже ингуши не отрицают, что вчера мы еще были одним народом, сегодня мы даже полностью не разделились. Как я ранее говорил, у нас в западной части Чеченской Республики, вот в Чой-Мартановском районе, в частности в населенном пункте Катырюрт, есть люди, которые имеют родственников в Ингушетии, прямых родственников, да, по тейпу. И, соответственно, ингуши имеют таких же родственников в Чечне. Я думаю, это не только в нашем родовом населенном пункте такое происходит. И возникла такая ситуация, и ингушам, которым в какой-то степени дана была свобода, они могли высказываться, можно было высказываться обо всем, как я сказал, кроме отделения Ингушетии или изменения конституционного строя России, в частности территории Ингушетии. Все остальное, кроме этого, все остальное можно было говорить. Ну, не все, конечно, но много чего можно было говорить. И тут возник такой территориальный спор. Настроение по отношению к Кадырову у ингушей было отрицательное, в том числе, не только потому, что там он где-то ингушей ущемлял, а он ингушей не так ущемлял, хотя были случаи, не так много этого всего было, но в том числе из-за ущемления Кадыровым или его отцом вот этой семейки чеченского народа. Ну, нету нормального ингуша, который бы это не осуждал. И можно было высказать недовольство своей властью, который Евкуров, который на протяжении его срока много ингушей было убито, и нельзя было даже там митинговать, выходить по этому поводу. Грубо говоря, два человека Москвы подписали договор где-то по приказу Москвы, сзади стоит Мотовников, который от Москвы там возглавляет вот этот Кавказский регион. Была такая поднята волна, и на этой волне можно было выйти, и ингуши предъявляли претензии не даже к Кадырову, а к своему Евкурову, почему без их ведома. То есть был повод претензию высказать Евкурову. И люди вышли, начали уходить, никто не мешал им уходить, они собрались, и люди почувствовали, что можно, и начали собираться, и собралась внушительная просто, внушительный митинг был собран. И в это время начали появляться разные провокаторы, которые начали даже не столько на Кадырова, уводя от Евкурова, хотя Евкурова сместили, это в принципе, видимо, Москвой допускалось, чтобы сместить Евкурова и поставить ФСБшника. Ранее был ГРУшник, военный, потом ФСБ, и так они меняются в Ингушетии. И в этот момент вот это общественное мнение, то озвучивание общественного мнения, уже когда уже оно начало выходить на средства массовой пропаганды России, речь уже пошла даже о Кадырове, который как-то там забрал силой, да, или не силой, запугал Евкурова. Речь пошла о чеченцах, что вот чеченцы у нас забрали. И вот эта провокация, она продолжается, она имеет последствия, будет иметь последствия.
И то же самое я увидел в Казахстане. По кадрам первые, которые я начал получать, это, как и все мы, средств массовой информации из интернета. Первое, что было заметно, что какие-то эти митинги такие ненастоящие. Да? Во-первых, заявка, когда люди выходят из-за газа, да, низвержения власти, и потом происходят какие-то захваты не главных зданий, да, каких-нибудь там, поехать в Алмату и захватить здание президента, да, резиденцию президента, а речь и шла о захвате каких-то администраций города, и потом эти администрации начинали гореть. Любая революция, когда приходит к власти, да, и люди, которые на этой волне идут, первое, что они должны сделать, запретить сжигать здания, потому что завтра им в них работать, как только они свергнут эту власть. Ну и вот таких моментов было очень много. Российские средства массовой информации выдерживали паузу, так как понимали, что по ним будут ориентироваться и будут вычислять, кто за этим стоит. Поэтому некоторые нам тут рассказывают, что типа это был такой неожиданно для Кремля. Я не считаю, что это было неожиданно. Я считаю, что народные массы в Казахстане, они очень недовольны тем управлением, тем олигархическим преступным режимом, который управляется на протяжении 30 лет кланом Назарбаева, им самим, и его зятьями, и дочерьмя. И вот эти люди начали выходить против власти, и это вероятно всего, да, люди сидят в фейсбуках, инстаграмах, есть группы и так далее, есть разные блогеры, в том числе на YouTube, которые могут сказать, ну все, пора выходить, и вроде бы законное требование, власть, ну имеется в виду, безопасно такое требовать, да, снизить цену на газ, которую только что подняли. И в это время выходят люди, они вроде бы власть свергать не собираются и так далее. В это время, когда они начинают выходить, появляются штурмовые бригады, которые начинают совершать разного рода диверсии, провокации. Сжигают дома, грабят магазины, и одновременно с этим, с подготовленными вот этими штурмовыми бригадами провокаторов, конечно же, найдутся и преступные элементы, которые тоже имеются в Казахстане, которые также были привлечены к этому, по всей видимости, поступает информация, что были привлечены. И последней каплей, когда я уже понял, что это стопроцентно уже провокация, в силу вот всех вот этих всех факторов, которые я сейчас перечислил, был призыв некого товарища, который без акцента говорил, без акцента, но при этом, сейчас я постараюсь найти это видео. Призывал чеченцев, ингушей выйти на митинг. И после того, как вышло это видео, где чеченцев призывают на митинг, президент Казахстана Такаев заявил об нападении террористов, обученных на Западе и так далее. И большая вероятность, что они могут сейчас это все списать на чеченцев, и поэтому я сразу же предупредил, рекомендовал чеченцам не выходить. Ну, давайте послушаем. Я всегда вас поддержу, мне просто обидно. Здесь столько живут чеченцев, столько ингушей, ванахов живут. Я вот здесь стою, я из них почему-то здесь не увидел. Ну, вот он извинился за чеченцев, за ингушей. Ну, человек, вот это мне показалось очень подозрительным. Последний призыв, который был, призывал чеченцев выйти и спасти кого-то, был в Сирии, когда туда очень много чеченцев втянули в эту провокацию.
И я попросил чеченцев, рекомендовал настоятельно ни в коем случае не выходить, потому что это, во-первых, внутренний конфликт, да, это, если даже это будут разборки между властью и народом, то чеченцы, чеченцам, по крайней мере, не следует выходить на это, вот на такой призыв, эти провокации. Потом выступил Токаев и сказал, что это международные террористы ведут какие-то боевые действия там, и так далее, где-то там под Алматой и так далее, с их армией и так далее. Есть, конечно, некоторые товарищи из Казахстана разных национальностей и других азиатских республик, которые воевали в Сирии, принимали участие, может быть, даже в Ираке, но нету такой силы, которая вот, когда люди выходят на повышение, из-за повышения цен, никакой там идеологической составляющей там нет, просто у людей проблемы финансовые, да, и их не устраивает, что их обворовывают уже на протяжении 30 лет. И в этот момент какие-то банды террористов где-то там прятались. Такаев говорит, я только что разговаривал с одним казахом, Еремеком Наримбаевым, он говорит, что до 20 тысяч террористов. Может, он имеет в виду своих офицеров КНБ, вот этой Комитета национальной безопасности Казахстана. Но, не знаю, 20 тысяч террористов, которые приехали сражаться, когда одновременно народ вышел из-за повышения, и вот тут они поймали вот эту волну. Или, может, эти террористы их вывели, может, эти террористы подняли эту цену на газ, чтобы этих людей вывести. Там вопрос надо подумать еще, поспрашивать. И в этой ситуации, конечно же, чеченцам никому не стоило туда лезть. Но сейчас ситуация развивается теперь по-другому. Казахстан становится новой Украиной или Белоруссией. Или Белоруссией, да, он станет. Или станет свободной Украиной. Или как свободная Украина. Поэтому те войска, которые вели ОДКБ, да, как известно, Токаев не зря говорил, почему нужно вводить ОДКБ, потому что ОДКБ создавался для того, чтобы отражать разные военные агрессии совместно. В самом ОДКБ есть специальный такой штурмовой отряд, который называется коллективными силами оперативного реагирования, которые должны отражать военную агрессию. Нельзя назвать военной агрессией, да, то, что происходит. Одна из целей вот этого КСОРа. Второе, это транснациональная организованная преступность. С ними должен бороться вот этот КСОР, который входит в ОДКБ. Потом с наркотрафиком, бороться с последствиями чрезвычайных ситуаций. И пятый пункт вот этого КСОР – это борьба с международным терроризмом. И вот для того, чтобы оправдать действия по вызову к себе интервентов, Токаев начал распространять такую ложь. И как раз чеченцы были бы там, кстати, да, если бы кого-нибудь убили бы, застрелили бы, и представить чеченцев террористами, те, которые с Сирии приехали, было бы очень удобно. Также еще важно отметить, что вот этот ОДКБ со 2 декабря 2004 года Генеральной Ассамблеей ООН была принята резолюция о предоставлении ОДКБ статуса наблюдателя в Генеральной Ассамблее ООН. То есть террористическую организацию тиранических государств ООН узаконил на законном основании. Чеченскую республику Ичкерию ООН не признает, а вот террористов разных из Армении, Белоруссии, Киргизии, России, Таджикистана они признали, и у них есть такие права теперь на основании вот этого вторгаться в чужую страну.
И очень важный момент стоит отметить, что это не спонтанно все произошло. Требование, просьба Токаева прийти, позвать Путин, приди, помоги, веди войска. 8-12 ноября 2021 года, буквально месяц-полтора назад, 2 месяца назад, КСОР, вот это те самые коллективные силы оперативного реагирования, проводили учение «Нерушимое братство 21» в Татарстане, в России. Учение по миротворческой операции было. Вот сейчас мы видим как раз 2 месяца назад прошли вот эти миротворческие учения, так называемые, и вот мы видим, сразу происходит вторжение. 5-6 января УДКБ приняло просьбу, уломалась и направила своих террористов защищать Токаева. И я, знаете, что думаю? Казахам удалось большей части народа выступить против вот этой нынешней власти. В том числе военные и, видимо, спецслужбы тоже. И понимая, что военные, полиции Казахстана не будут топить в крови свой народ, и для него большая опасность, исходя из риторики самого Токаева, я вам сейчас дам послушать, что он говорит. Он без предупреждения открывать огонь говорит. Убивать террористов, мочить в сортире фактически. Короче, путинская марионетка начал разговаривать путинским языком. Сам по себе человек, которого кто-то назначил, а не сам он дорос до этой должности, говорит о том, что человек не очень порядочный. Да? Но при всем при этом этот человек, никто, мне кажется, кроме Путина, так прямо не говорил, как вот этот мерзавец, убивать. А убивать террористов, это значит убивать казахстанцев. Ими могут оказаться любые несогласные с действиями, как вот этой оккупации. Фактически Токаев сдал Казахстан России. И вот эти 3600 человек, может быть 4, может быть 5000, которых они туда заслали, российских террористов и остальных армянских, киргизских, таджикских и, видимо, белорусских тоже, хотя тому самому не хватает террористов, будут заниматься защитой Токаева и охраной его людей, которые будут управлять сейчас управлять процессом массовых репрессий Казахстана. Поэтому казахстанцев я предупреждаю, и казахов, и остальных казахстанцев предупреждаю, что над вами сейчас будет проведен эксперимент, который скоро будет проведен над русскими в России, но сейчас пока над вами. Сейчас, когда вышли казахи, некоторые полицейские переходили на сторону народа и так далее, эти люди будут сниматься с должностей, привлекаться к уголовной ответственности и так далее, и так далее. Короче говоря, время сейчас, настал час X для казахов, для казахстанцев. Также он настал и в первую очередь, можно сказать, для русских с Казахстана. С тех, кто здесь живет в Германии, он тоже настал для русских, немцев или там других русских, которые приехали с Казахстана. Как вы себя сейчас поведете, от этого будет очень многое зависеть, от русских казахстанцев. Если же вы поведете так, как себя повели крымчане, дончане, лугандонцы, то вам будет очень плохо сожительствовать потом, очень будет некомфортно, и нельзя будет смотреть в глаза казахам, если вы сейчас не поддержите свободный народ Казахстана и не выступите против вот этой сдачи страны Токаевым. Абсолютно просто слив страны идет с самого верха. Первое лицо сдает свою страну. И казахи станут такими же россиянцами, как лугандонцы или абхазы. К чему пришли лугандонцы и абхазы, вы все прекрасно знаете без меня. Вот так я это вижу, давайте обсудим, и ваше мнение для меня тоже очень будет интересно и важно.
друзья. Вот у меня чат не работает, друзья. Вот сейчас заработает. Какие-то проблемы. Виснет, да, у меня, друзья? Ну, нас атакуют. Это мы уже привыкшие, должны понимать. Отнестись, так сказать, с пониманием, если зависает. На территории фашистской России, как известно, мой канал запрещен. Ну, посмотрим. Но YouTube поднял уровень моего канала на какую-то там ступень выше, чем был. Мне об этом сегодня сказали. Привет, Аслан, привет, чат, говорит, Одесский контроль. Витаю, Одесский контроль. Шульдамак, Такаев просит оккупантов убивать свой народ. Шульдамак, мне кажется, если же они начнут убивать казахов, это только раздраконит казахов. И они не будут посылать их. Их задача охрана. Охрана объектов, охрана там, определенных лиц. Вот именно поэтому, мне кажется, и такие дерзкие речи говорит, потому что он полностью лег просто, без остатка просто, растворился просто в Путине и в его России. И он собирается, по всей видимости, остаться пожизненным правителем. Видимо, ему Путин дал такие гарантии. И его задача теперь полностью лежать и удовлетворять террориста. Такая старая консерва гибнет, да? Неуловимый Джо. Файтер Израиль, США, Америки. Я не за Ичкерию говорю, а за фанатов Эрдогана. Тебе войне, это не мне. Так, давайте, Файтер Израиль, в рамках будем себя держать. Здравствуйте, подскажите, какое ваше мнение интересно, Фриман, интересно, что будет с местными русскими? Какой-то нехороший сценарий на ум приходит. Да ничего хорошего. Но Кремль меньше всего о них думает. Да, Кремль о русских не думает вообще. И он может их задействовать, русских, как он задействовал их в Крыму, Луганске, Донецке. Но о них он не думает. Просто некоторые недалекого ума товарищи думают, что о них думают, когда Жириновский там или кто-нибудь приезжает и говорит, вам все дадим, каждой женщине по мужу, каждому алкоголику по бутылке. Все этого достаточно. Здравствуйте, подскажите, какое ваше мнение, почему Запад никак не реагирует? Им вообще все равно. Здравствуйте, ЕЗ или ЕЦ, если по-немецки говорит. Я считаю, что Западу не все равно, но нужно исходить из того, что влияние Запада на Казахстан, оно было минимальным, так как Назарбаевская банда, клика, которая захватила и удерживала на протяжении 30 лет власть в Казахстане, она не была расположена к Западу, но если только там ездить отдыхать и там где-то в банке хранить свои сбережения. Такой политики Казахстана не было. Ну, конечно же, я думаю, Казахстан интересен Западу, поскольку, хотя потому что он от Европы далеко, но с другой стороны, казахи должны как-то себя проявить, да, и нельзя быть большим патриотом казахстанцев, чем сами казахстанцы. Поэтому, если же будет реальное сопротивление сливу, сдачи, оккупации Казахстана, России, то я думаю, много на Западе людей поддержат и, возможно, даже так же, как Украину. Возможно. Но кроме Запада, хотя и Турцию тоже можно причислить к западному миру, есть турки, есть китайцы, которые тоже как-то должны были бы высказать свое мнение по этому поводу. Но в любом случае спасение утопающих – дело рук самих утопающих, и казахстанцам придется самим решать,
что они будут делать с предателями Родины, с изменниками Родины и оккупацией их страны, фактической оккупацией их страны, без ввода большого контингента, просто президент, так называемый легитимный президент, полностью окружает себя иностранными войсками и начинает террор своего народа. И чем дольше казахи будут раскачиваться и не предпринимать шагов, тем у них будет сложнее им потом свергать этого Токаева. Сейчас первые лозунги, которые были, там, подорожание газа и так далее, это все отметается, появляются новые, уже появились новые лозунги смещения всего режима Назарбаева, если и вывод войск, и свободные выборы и так далее. И вот в этом направлении, если будут люди двигаться, говорить, и я думаю, это должны уже делать не простые люди, не просто мирные граждане, да, это должна делать армия, генералы, патриоты Казахстана. Это должны делать специальные службы Казахстана, которые также являются патриотами. Да, одно дело между собой, там у вас был Нур-Султан, хотя это тоже невыносимо было это терпеть на протяжении стольких лет разграбления очень богатой по факту страны, у которой есть и нефть, и газ, и народ трудолюбивый. Несмотря, даже в таком случае, если казахи терпели, то сейчас терпеть, ну это просто, я не знаю, не хочу никого обидеть, ну, наверное, как белорусы себя повести. Не думаю, что казахи будут это терпеть, но это, опять же говорю, это должны делать не просто отдельные мирные рядовые граждане страны. Это в первую очередь касается военных и полиции. Военные должны Казахстана встать, и народ Казахстана должен требовать от своих военных обеспечить территориальную целостность и суверенитет Казахстана. Вот только в таком случае можно будет отбить и выкинуть всех. А суверенитет и независимость Казахстана военные должны требовать в первую очередь от президента Токаева, которого нужно немедленно отстранить от должности, и после этого попросить всех представителей вот этих Армении, Белоруссии, Киргизии, России, Таджикистана немедленно покинуть, либо будут уничтожены. И назначить выборы. Только так. В противном случае, казахи, если меня слышат казахи, ваша страна превратится в Лугандонию, или в Крым, или в Абхазию. Но про Чеченскую республику вы тоже все прекрасно знаете. Но я думаю, у вас будет, если не будете оказывать сопротивление, в более мягкой форме вас будут принимать в объятия России, чем нас. А если вы окажете сопротивление, то, конечно же, есть все шансы выкинуть и Токаевский, Назарбаевский этот клан, конечно же, и тогда вот эти ОДКБшники разбегутся. И стоит вопрос, если мы сейчас начнем расстреливать или там штурмовать вот этого Токаева, это ОДКБ на законных основаниях, сейчас нам ведут там санкции и так далее. Вы можете заручиться, военные, это не рядовые должны выйти, которых объявят незаконно. Это должны быть генералы и полковники казахстанской армии и специальных служб. Они должны выйти и сказать вот этим ОДКБшникам: вам ровно 30 минут на сборы, вы убираетесь отсюда, либо мы вот эти все здания административные, где сидят национал-предатели, которые слили страну, пытаются слить страну фашистской России, мы их берем штурмом. И все, кто там будет, извините, если кто-то пострадает, как говорится. И все, и без разбора начать просто зачищать государственные и правительственные здания Казахстана от предателей и изменников Родины. В противном случае, для этого они и присланы, в противном случае Токаев начнет всех, кто хотя бы словом высказался сейчас в поддержку народа, всех этих людей зачищать. Это все было неоднократно
истории. И это может повториться. И скорее всего, если Казахстан не встанет, повторится. Для этого, конечно же, в первую очередь военные и СБУшники или КНБшники должны созвать народ, чтобы этот народ не уходил, поддержать его народ, потому что нужна поддержка народа, это должен видеть Запад, все это должны делать, вся нация должна. Но вести это все должны военные, даже не спецслужбы. Советую спецслужбистов даже не подпускать туда. Хоть и они должны быть задействованы, но наверху должны быть казахские военные, может быть полицейские, ну и представители интеллектуальной части, патриотической части Казахстана, которые должны справиться с вот этой сложной предательской ситуацией, которую сейчас вверг миньон Назарбаева Такаев. Давайте послушаем почитаем ваши вопросы, друзья. Ситуация очень сложная, но при единстве народа Казахстана, и это очень быстро решаемое, очень быстро и была бы решена. Посмотрим. Так, Платер Алексей Аслан, на это внутреннее дело согрелись 4 страны, точнее 1 диктатор и его шестерки. Да. Василий Макарчук. Казахстан пришел русский солдат, чтобы убивать детей, женщин невинных. Русский солдат хуже зверя и фашизма. Василий, да, это так, но этот русский солдат, он пришел не сам лично убивать. Вот в чем вся загадка. Такаев сливает страну и закрывается полностью, окружает себя вот этими головорезами из ОДКБ или вот с этого КСОРа. И казахов убивать будут не русские, по крайней мере, пока. Сейчас для этого они собрали вот этих ксоровцев собрали для того, чтобы, если будет поступать приказ от Такаева, президента, какие-нибудь генералы, которые не будут выполнять, к которым, кстати, я сейчас обращался, к ним будут выезжать вот эти ксоровцы, и они будут их как-то нейтрализовывать, убивать и охранять Такаева и других там высоких чиновников. Вот вся его задача. С народом будет сталкиваться полиция, как и положено, вот это будет проводиться. Если начнутся какие-нибудь боевые действия, казахи возьмут оружие и начнут вести войну против слива их страны, оккупации, да, достаточно, чтобы пожизненный президент, фактически король Такаев, который там будет оставаться, этот человек, как и Назарбаев запишет себя в Конституции и так далее, этот человек всегда теперь будет должен Путину. Если он не был раньше, вот теперь мы знаем точно, он должен Путину, и он будет делать все, что ему скажет Путин, чтобы остаться у власти. Все. Независимость Казахстана в лице Такаева, она уже открыто потеряна. Даже Лукашенко имеет больше прав, чем будет иметь или уже имеет Такаев. Потому что, ну все, он никуда не... Он будет этим Януковичем. Все, что может. И сейчас казахам выйти миллионный митинг провести в Алмате, собраться со всей страны и потребовать Такаева покинуть. А военные, полицейские и другие генералы и полковники должны четко заявить, что если требование народа Такаева не будет выполнено, мы выкидываем и Такаева, и ОДКБ, и вот этот КСОР. Вот что можно сделать. Вот как я это вижу. Поэтому русские убивать не будут, потому что это вызовет такую реакцию, и имеется в виду мирных граждан, подавление участвуют русские не будут. А если будут, то они будут в масках. Они будут, как Кадыров является, там и кадыровцы тоже есть, кстати говоря, казахи официально заявляют, никакого отношения они к нам не имеют. Мы категорически против их любых действий, в том числе участия в войне или в этих операциях
в Казахстане, в Украине, в Грузии. И, конечно, против нас самих, они нас тоже терроризируют, убивают. И Кадыров и выполняет роль ту, которую сейчас будет выполнять ОДКБ. Роль в России. Кадыров и его банды из той же Росгвардии и так далее, они являются теми, кто утихомиривает генералов, которые вокруг Путина есть, и высказывают какие-то недовольства. Вот задача. Кадыровцы на митинги не выходят, нагайками не бьют, как казаки. Для этого есть казаки, русская милиция. Поэтому вот так я это вижу. Так что вот такие вот дела, друзья. Еще очень важный момент по ОДКБ. С 2005 года Россия за свой счет готовит кадры для ОДКБ в своих военных учебных заведениях. Ясно, да? То есть, вот эти страны, 6 стран, куда входят Казахстан, Беларусь, Армения, Киргизия, Россия, Таджикистан, все они обучаются в России, и это являются выпускниками военных российских вузов. Командующим направлены вот во главе этого КСОР и ОДКБ и КСОР является Андрей Сердюков, командующий ВДВ России. Авиация у ОДКБ российская, 10 самолетов, 14 вертолетов. Сердюков, террорист, бандит, убийца, отметился в геноциде в первой, во второй русско-чеченских войнах, в геноциде чеченского народа. Также принимал участие в аннексии Крыма и, по всей вероятности, в войне против Украины тоже. Они стеснительно об этом не указали. Стесняются пока. Так что вот такие вот дела, друзья. Вот такая обстановка на сегодня. Так, 6 августа, Чиры. Аслан, как ты думаешь, завезли уже мальчиков в трусиках для распятия в северные регионы Казахстана, на которые претендуют имперцы? Я думаю, здесь немножко по другому сценарию, хотя уже такие слезные появятся, пропаганда будет, но если казахи начнут сопротивляться, вооруженное сопротивление, сперва мирно нужно максимально всем выйти. Ну и, конечно же, военные должны быть готовы в любой момент раздать оружие и призвать к ружью весь народ. Ну и, конечно же, своих товарищей. Они сейчас будут немного по-другому действовать. Но как только начнется сопротивление, тогда появятся и мальчики в трусиках, и распятый русский бедный танкист, мальчик, который приехал топить в крови чеченцев, распятый на кресте по Невзорову, да, большой специалист. Сейчас очень интересно наблюдать за украинцами, которые от Невзорова тащатся, говорят, о, Невзоров там и так далее. Галимый пропагандист, галимый ублюдок. И не обращают внимания, что их дурят. Человек не меняется. Это мерзавец. Так, Аслан, как ты думаешь, какая следующая страна, куда свои грязные щупальцы протянет ФСБ? Не знаю, США. Америка, не знаю. Не знаю, пока не знаю. Так, а может Путин решил решить проблему Афганистана в Азии? Да нет, я не думаю, что таким способом решает. Он просто восстанавливает, он отвлекает. Я, знаете, что подумал на все это? Я до сих пор придерживаюсь своей версии, что украинцы готовят, если они сейчас не отложат этот момент, готовят зачистку территорий. Американцы полностью поддержали, сказали, не лезь, не мешай, дай украинцам в соответствии с минскими договоренностями зачистить Донецк, Луганск и выйти к границам России и Украины. И Путин понимает, что он больше ничего не может сделать в этом направлении. Но вот сейчас события, которые разворачиваются в Казахстане, и
независимости окажут казахстанцы сопротивление вот этому изменнику Родины Токаеву, либо они окажут, либо не окажут, не имеет значения. Что бы ни происходило, сейчас начнется уничтожение тех, кто не поддерживает режим в Казахстане. Репрессии, убийства и так далее. Вот это все начнется. И в это время российское общество, если его можно так им назвать, оно будет отвлечено телевизором на события в Казахстане. И в это время в Казахстане там очень много русских, около 20% из там 19, по-моему, миллионов, грубо говоря, там по 4 миллиона, 3,5 миллиона, я слышал там вот такие где-то оценки, около там 20% русских проживает. И несмотря вот в этот момент, вот эти мальчики в трусиках распятые там и так далее, они могут появиться, и внимание русского общества, населения будет направлено на события в Казахстане, на бедный русский народ, который казахи ущемляют и так далее. И в этот момент Украина сможет спокойно занять свою территорию и начать зачищать вот эти преступные элементы, предателей своей родины. Я думаю, вот так это может сейчас все разворачиваться. И к Афганистану я не думаю, что просто как помните, как это было в Украине, когда захватили Крым, Донецк, Луганск, дальше уже не смогли идти, забуксовало все, еще круче, как будто еще сил много и так далее. Послали несколько самолетов, бомбардировщиков топить в крови бедный сирийский народ, и все потом завороженно с раскрытым ртом, но молча, не возмущаясь, в России следили за геноцидом сирийского народа, бомбежками роддомов, рынков, школ, больниц и так далее, которые творил Путин с его бандой. Вот такая вот ситуация. Ну, посмотрим. Тойзен, я считаю, что чеченцы никуда не должны вмешиваться. Россия — это внутреннее дело Казахстана или Украины. Чеченцы признают Казахстан как независимым государство. Ждем от Казахстана такого же шага. А после? Абсолютно с тобой согласен, Тойзен. Чеченцы, конечно же, должны поддерживать свободный, независимый Казахстан. Мы знаем, что Казахстан много лет находился под кликой вот этих Назарбаевых. И Казахстан, казахи нам не чужие. Но при всем при этом мы не должны никак в военном смысле вмешиваться, но информационно, политически, финансово, кто как может, в случае, если начнется война, конечно, мы должны поддерживать казахстанцев. Так, я перемотал, друзья, если что. У чеченцев нет нормально, то так. Невзоров, не покаявшийся подлец, который либо с Путиным что-то не поделил, либо играет роль, как в своем фашистском фильме «Чистилище». Да не то, что не поделил, просто, видимо, отодвинули чуть-чуть от власти. А как был гибнюком, так он им и остался. Так. Вальдемар Штайнбрахер. Аслан. Приветствую, Вальдемар. Я думаю, очень много, кстати говоря, вот сейчас Вальдемар, он, я так понимаю, с Германии. Очень много здесь русских с Германии, с Казахстана, немцев или русских под видом немцев. Очень много порядочных людей, очень патриотично настроенных по отношению к Казахстану. И эти люди, мы все должны сейчас поддержать Казахстан. И было бы очень круто, если бы мы сейчас начали в этом направлении поддерживать. Но мы должны сперва ждать, опять же, что скажет казахский народ, как он себя поведет. Если казахский народ, казахстанцы, казахи высказывают какие-то просьбы к нам, чтобы мы их как-то поддерживали, то, конечно, мы будем поддерживать. Просто поднятие цены на газ поддерживать нам будет не очень здесь выходить и снизить цены на газ, говорит. Но если реально против оккупации, против захвата, сдачи Токаевым, да, страны, это невероятно просто.
Невероятно. Так только вот Лукашенко так себя ведет. И то у Лукашенко больше прав, потому что уже он в тисках находится. Хотя Лукашенко, наверное, уже тоже. Но вот мы будем поддерживать, я могу за себя сказать, что я буду в любом случае поддерживать свободный казахский народ. Так, пока не позволит Кремль, вот это все будет продолжаться. Не Павлен. Бесконечно невозможно объяснить широкой общественности, что Корчинский прав, мы будем хлебать эту кровь, пока режим в России стоит. Да? Муслим-наблюдатель. Казахам самим нужно своих распятых мальчиков подготовить. Это очень действенный метод. Тем более им придумывать не надо, у них уже есть убитые. Да, большому сожалению, уже есть потери, и они не ограничатся. Массовый террор начнется. И если кто-то из казахов думает, что я не выходил, я не поддерживал, и меня это пронесет, не пронесет. Сперва ваших военных и полицейских всех начнут репрессировать, которые посмели поддержать, не сопротивляться народу. И затем будут все организаторы митингов, активисты и так далее. А затем и до других очередь дойдет, которые хотя бы словом где-то в интернете обмолвились. Это все очень легко делается, поверьте. Точно так же, как отключается ваш интернет. Как его отключили сейчас, да, в России говорят, там могут, не могут, это невозможно, вся страна встанет. Ничего страшного. Когда дело касается их власти, они делают все, и ваши деньги, ваша экономика их не волнует. Так, Василий Макарчук, все идет, как говорил Джохар Дудаев в 95 году. Все исполнился. Нужно было помочь Чечне воевать против русского фашизма, агрессора. Тогда не было войны по всему миру. Абсолютно, Василий, я с вами согласен. Но мы перед той реальностью, в которой сейчас оказались, и мы должны как-то пытаться помочь казахам. Аслан, я немец из Казахстана. Вальдемар, извиняюсь, я иногда говорю русские немцы, конечно же, есть не какие-то не русские немцы, а самые настоящие немцы. Может, есть и разные есть, поэтому приношу извинения. Так. Ибраим Никархо, мне интересно, откуда гад Невзоров в своем произведении «Чистилище» взял африканцев, а в Первую русско-чеченскую войну ими и не пахло. Кто этот сценарий нарисовал? Намечал еще тогда африканцы. Тот еще фантазер Невзоров. Я читала, что когда чеченцев переселили в Казахстан при депортации, был голод, и казахи подкармливали чеченцев. Да, подкармливали, помогали, не знаю, подкармливали, правильно нет, но помогали. К большому сожалению, почти половина нас там погибла от голода и холода. Но были люди, которые нам помогали. Фриман антипутинизм. Новые тирании нацелен на системное уничтожение свободы, распространение информации, свободы мысли, свободы самоорганизации и взаимопомощи людей. Да, Фриман. Дени. Идет оккупация Казахстана под видом миротворцев. Да, именно так, Дени. Абсолютно так. Алекс, слава туркоязычной Чечне, Ичкерии, в смысле туркоязычной. Мы не туркоязычные Чечня. Ты меня извини, конечно, Алекс, при всем уважении к туркоязычным. У нас не тюркский язык, у нас свой другой язык, отличающийся. И знаете, я вот тоже хотел поговорить по поводу вот этого великого Турана, или то, что нам рассказывает какой-то руководитель, лидер партии, подарил карту, где указана Чечня. В этом большом Туране, или не знаю всех деталей, как это называется, это все. И Османская империя, Тюркская империя там пытается восстановиться. Я, конечно, ожидал, что проживающие в Турции чеченцы как-то отреагируют на эту поводу, но не услышал никакой реакции по этому поводу, поэтому тоже сам тогда высказался. И никакой Туран Турции быть мы не собираемся, ни под какую менять оккупацию русскую на чеченскую мы не собираемся. И тем чеченцам, которые живут в Турции,
следовало бы, там, если у них есть какие-то там связи, контакты и так далее, как-то отреагировать на это в какой-то степени, ну, какую-то свою реакцию сказать. Мы не должны быть инструментом ни в руках Турции, ни в руках Америки, ни в руках там Запада, ни кого-либо, Китая, Саудовской Аравии и так далее. Мы самодостаточный народ, поэтому если кто-то там рассчитывает в Турции, там, там, в тюркском мире и так далее, что Чечня будет частью турецкого мира, тюркского мира, то это не так. Мы очень уважаем турков, тюрков, всех остальных, но при всем при этом с нами придется считаться, и вот этот маленький клочочек земли под названием Чеченская Республика Ичкерия, он будет Чеченской Республикой Ичкерия только на союзных основаниях с Америкой, с НАТО, как организации, с Турцией и так далее. Поэтому, если кто-то пытается так думать, что вот мы хотим сбежать от России и попасть в другую кабалу, нет, мы этого не хотим. Наверное, нас должны правильно понять. Имперцы нас, конечно, не поймут, которые считают, что они великие и так далее. Но мы этих великих пачками укладывали, тоже имперцев, которые считали, что мы часть их страны. Поэтому я не думаю, что так это надо делать. Но вот я вижу в комментариях, не знаю, может провокатор это пишет, может реально человек так думает. Но и тем чеченцам, которые живут в Турции, следовало бы как-то реагировать на это, потому что я знаю, я уже вижу, что развитие идет в том направлении, что Северный Кавказ и часть Азии будет занимать Турция. На это, по всей видимости, есть согласие Запада, согласие НАТО, и эта зона влияния, ответственности является Турция. Я это могу только приветствовать. Турецкий народ нам близкий, родной, турки нас очень любят, мы их очень любим, уважаем. Поэтому я это только приветствую, но на равных. Только так мы можем разговаривать с кем-то и нас уважать и любить, а потом попробовать нас закабалить, как это сделали русские, не позволим ни при каких обстоятельствах и не смиримся с этим никогда. То, что мы не смиримся, живой пример, 400-летняя война с Россией. И до сих пор не смирились, и даже не собираемся, даже вообще в мыслях нету. Да, под оккупацией находимся и так далее. Но в мыслях даже нет, что кто-то смирится и русские будут хозяевами на нашей стороне. Ни русские, ни кто-либо другой не будет на нашей земле хозяином. Только мы сами. Только в таком случае мы сможем иметь хорошие отношения с теми, с кем мы будем союзниками и друзьями. Как говорил Джохар Дудаев, даже не представлять, насколько мы верные и надежные товарищи и друзья можем быть. И очень хищнические враги. И надеюсь, с Турцией мы им никогда не будем врагами, имеется в виду, а будем хорошими, близкими друзьями. Салам маршал ду аслам массарга джо в дороге. Ва слелер салам маршал хули ули машовы. Мне как-то в Берлине, раз вспомнил, есть один турок. Было какое-то мероприятие гибели Аслана Масхадова посвященное. В марте это, по-моему, было. Да, в марте, на день гибели. И там были турок, ну, может, чеченский турок, я не знаю, кто он там. И я говорю, вот там Америка, там Турция, вот что-то разговор. И он мне прямо говорит, ты что, типа, Турция это ж круто туда-сюда. Я говорю, а чем Америка не круто тогда? Ну вот там туда-сюда. Ну я начинаю говорить, Америка богаче, у нее больше влияния. Почему бы там с Америкой не дружить? Турция такая же страна западного типа, демократия, да, и с Турцией тоже нужно дружить. Но почему не ориентироваться на Америку? Потому что только Америку боится Россия,
Турцию она не боится. Вот сейчас чуть-чуть подбаиваться начала после некоторых действий Эрдогана. До этих пор она вообще в упор не замечала. Они смеялись с турков, с Турции. И он говорит, ты что, говорит, типа, продался американцам? Я говорю, тогда ты туркам продался. Но он как бы чеченец турецкий. Нам нет никакой разницы. Есть Чеченская республика Ичкерия. Навеки вечная, независимая, свободная. Точка. Дружим с кем хотим. Как хотим. Когда хотим. Или хотим. Так что вот такие вот дела. Поэтому вот некоторые головы горячие. И я не говорю, что так есть. Может, провокаторы мне пишут. Не знаю. Но если есть такие горячие головы, пожалуйста, не доводите до беды. Не надо этого делать. Конечно, мы не можем победить Турцию. Опять будет кровопролитие, опять будет геноцид чеченцев, опять будут чеченцы гибнуть. Но также будут гибнуть и оккупанты. Поэтому лучше с нами договариваться. А если договор с нами заключенный, с нашим руководством, заключенный договор, он будет может быть надежнее любого договора банковского Швейцарии заключенный. Поэтому на каких угодно условиях, как хотите, можете хитрить, можете как угодно. Может, подписываем договор, было бы хорошо, если, конечно, честно. И все, и мы имеем отношения. Любые, как написано в бумаге, так и закреплено, и так соблюдается. В противном случае старший брат у нас один есть, он доедает там в канаве. Больше нам старших братьев не нужно. Один есть, и хотим его отправить куда-нибудь. Так, Аслан, ты ошибся, не Турция, а Рашка. Да, ну что, где я ошибся? Так, моя тетя Сара передает привет всем чеченцам и зрителям канала Реалити. И своей тете Исаак Шмулевич тоже передаем. Большой шалом. Казахи – это воины, которые разгромили Наполеона. Аллах, Казахстан. Абсолютно согласен. Если казахи поднимутся, они сметут просто. Сметут. Вот главное, появится ли у них лидер или нет. Здесь один того человек появился, Аблязов, в Украине, что ли, говорит. Я вижу откровенно постановочные кадры этих митингов. Вот с первых дней, что я начал, вот первых кадров, которые я смотрю, для меня это все знакомо. Уже я вижу, где, как это происходит. Вот эти митинги, какие-то искусственные, подача этого всего. Я вижу, да, народ выходит, народ что-то говорит, но вот эти действия, столкновения с полицией, поджигание машин, поджигание там разных зданий, но не может делать мирный протест такой, в голове не укладывать. Потом начинаются разные там грабежи магазинов там, и так далее. Это картинка, это, наверное, 1, 2, 3 раза всего произошло. Об этом трубят. Это для чего-то делается. И ясно, что это казахам, казахстанцам это не нужно. Точно. И вот в это время появляется такой некий Аблязов. Он живет в Украине. И он говорит, это типа мы организаторы, мы давно этим занимаемся, и оседлать эту волну он пробует. Я не вижу, что митингующие произносят имя Аблязова, или там говорят от нашего имени сбежавший наш лидер, который, чтобы не сесть в тюрьму там, и так далее, и так далее. Если ты лидер и начались митинги, ты должен вернуться туда и как-то возглавить людей и так далее. Но он туда не возвращается, ему грозит тюрьма и так далее, но он сравнивает это с ситуацией с Навальным, сравнивает эту ситуацию с Саакашвили, но и Саакашвили, и Навальный, народа не было, который готов был свергнуть власть, да, чтобы поддержали. Хотя у Саакашвили был, но не дошло до этого.
И я вижу вот явные постановочные кадры вот этих митингов, как они организовываются, причем средства массовой информации Запада, «Голос Америки», вернее, «Настоящее время», «Радио Свобода», ну, фактически идут, ну, просто они, знаете, как есть картинка, как будто нету никакой России, как будто не было много-много разных спецсхем, которые там Россия использует. Ну, просто выдают картинку за картинкой. Выдается какое-нибудь там столкновение, оно с полицией. Оно видно, что никакого столкновения нет, а какая-то буча такая специальная мутится. И это все тоже как-то выдается без какой-нибудь там, какого-то анализа критического происходящего, никакой критики происходящих кадров, которых они видят, ну, вообще этого не было. И вот этот Аблязов начинает рассказывать, и у меня возникает мысль, человек живет в Украине, и я вижу, что идут какие-то постановочные схемы. Да, люди недовольны, вообще не может народ быть доволен, любой, тем более такой, как казахский, которого 30 лет просто угнетают, но он не может просто быть доволен, да, когда коррупционные схемы, когда все принадлежит группе или семейке определенных кланов, и они выходят, и вот это все начинает сопровождаться разными провокациями. И Аблязов начинает говорить, что это он фактически легализует все это дело. Он говорит, стрелять не будут. Я сижу, думаю, ну как он может утверждать, что стрелять не будут? Ну какая власть не будет стрелять? Ну, самая демократичная не будет, если ее свергать будут. Остальные, немецкая власть не будет стрелять. Наверное, по своему народу. Но, даже уверен, но 30 лет у власти находятся коррупционеры и, наверное, и убийцы, потому что коррупция и убийство это рядом всегда оказывается. Он говорит, не будут стрелять. И вот мы видим, уже трупы лежат с простреленными выстрелами в лоб, в голову. Кто такой Аблязов? О нем никогда не было слышно, вот мне, например, как человеку со стороны. Какой-то революционный деятель, какой-то там известно, что был каким-то банкиром, потом или его выкинули, или же с каким заданием выехал, не знаю. Но вот эти протесты, то, что он пытался возглавить, ну, посмотрим, что дальше будет. Ну, очень интересно наблюдать за этим событием. Очень хотелось бы, чтобы все разрешилось так, как хотел бы казахский народ. Так. Назарбаев, Лукаш, это представьте, как есть у нас на Украине до сих пор Кравчук сидел. Вот такой маразматический кейс, такое представить нельзя. ЕЦ у нас не на Украине, а в Украине. Ты можешь так себя выдать. Never ever. Аслан, Турция действительно никого не собирается оккупировать. Я думаю, они имеют в виду этакий союз по типу Евросоюза. Это мечта моя, чтобы был у нас такой союз с Турцией в том числе. Ничего ж себе. Это было бы круто. Ну вот, у меня просто плохой этот сценарий в голове вырисовывается, когда кто-то нас приписывает к себе. Я это исхожу из той карты, которую вот этот деятель подарил Эрдогану. Я за Турцию. Самый выгодный близкий выбор, самый продуманный. Но вопрос, нужны ли, вот не знаю, кому мы нужны, но я тебя заблокирую, потому что ты не чеченец, представляешься чеченцем. Поэтому ты нас покидаешь. Аблязов, он и Франции. Так, Аблязов, беглый олигарх, живет во Франции. У него нет программы. Это Самбек Тутаев. Ну вот и выясняется потихонечку, кто такой.
Беглый олигарх, у него нет программ. Мы с таким президентом, как Зеленский, скоро растеряем уважение и все, что с такой кровью добыли. Ну дай бог не растеряйте, все будет отлично, не волнуйтесь. Муслим наблюдать. Аблязов давно в теме. Чеченцы из Казахстана тоже знают, кто он. Ну, хорошо, я никаких претензий Аблязу не высказываю. Просто этот митинг и его то, что я говорю, только свое наблюдение. Это сугубо моя личная точка зрения, и она может быть ошибочной. Нет согласованности в Киеве на Майдане. Правый сектор в первую очередь пошел охранять синагоги. Знали, что будут провокации. Юрий Эдуардович. Запад не вмешивается, потому что им выгодно текущие с этих феодальных стран деньги. А ведь если народ возьмет власть, то деньги пойдут на народ. И не в западные банки, да и хоть и не понравится. Аблязов беглый олигарх. Аслан, по-вашему, что ждет Казахстан? Хейда Давдаева. По-моему, если же вот произойдет тот сценарий, который Путин с Токаевым написали, или Путиным написанный, Токаев выполняет в этом пассивную роль, то это конец всем свободам, тем, которые были еще в Казахстане у людей, эти свободы, и превращение в военную базу и Абхазию и Лугандонию. Вот что ждет казахов. К большому сожалению. Если не отстоять сейчас, то будут зачищены все, кто оказывал сопротивление, высказывался даже словом, не поддержал народ. Я имею в виду военную, вот эту силовую сторону казахстанского общества. Они будут уволены, зачищены, посажены, убиты под видом борьбы с терроризмом. И Казахстан ждут репрессии. Сперва точечно, а потом уже побольше. И загнивание ничего. Смотрите, когда был клан Назарбаева, они хоть и грабили эту страну, но они хоть как казахи понимали, что им, детям, внукам жить в этом обществе с этими людьми, в этой стране. Те же, кто приходит извне, они также будут грабить. Во-первых, и эти грабители никуда не денутся, токаевские-то останутся, и назарбаевские некоторые останутся. И они дополнительно к этим грабителям будут теперь грабить и пришедшие, которые уже присоединили. Потом войдет оно какой-нибудь такого СССР, типа Беларусь, Белоруссия, Казахстан, Россия, кто там еще, Украину не по зубам пока, я надеюсь, и Казахстан тоже, но если это произойдет, то это черные дни. Были серые дни во время Назарбаева, наступают черные дни для Казахстана. Так, Эд, салам всем свободным людям, салам асам. Салам алейкум, Эд, приветствую тебя, рад тебя видеть, наблюдать. Так, да, Эрдоган это хотел союз Кавказа и туркоязычных, Мамед Шмайсер. Тогда я руками, ногами за. А я просто имею немножко негативный опыт общения с разными имперцами, поэтому будем внимательны. Тибуло Самта. Аслан, Масимов хочет посадить казахов на цепь, как уйгуров, при помощи Будановых. Китаю это не противоречит, кремлевским людоедам тем более. Да, кстати, уже разговоры пошли, что какие-то уйгурские там террористы, я надеюсь, чеченцев призыв мы не видели, вышедших чеченцев, поэтому я надеюсь, чеченцев мы не увидим, но это не имеет значения, если уйгурские и казахские какие-то террористы будут нам представлены, которые могли быть как заманены обманным путем, да, а могут быть их людьми,
полезные идиоты могут быть, а могут быть открыто и явно их люди, которых могут сейчас убить, расстрелять, там 20-30 человек убьют, покажут какое-то боестолкновение там и так далее, и начнется зачистка Казахстана. Не знаю, какой у них сейчас сценарий, но будем наблюдать. И мы должны попытаться на шаг их опережать и разоблачать их действия преступные. Файтер, витаю всех, Аллах, Казахстан. Витаю, Файтер. Дружить надо со всеми, говорит Шульдамар. Абсолютно согласен. Так, это я отвечал. Ну, карта это метафора, я думаю. Типа мы все общей цивилизации турецко-кавказской. Не заостряй слишком на это. Но цивилизация, она точно не турецко-кавказская, а турецкая речь об этом шла. И я не заостряю, я просто веду диалог с вами, общение с вами и говорю свое мнение. Оно может отличаться от вашего, но у меня вот такое мнение. Я еще раз подчеркиваю, отношение к туркам, к Турции отличное. Но если к нам уважительно, нам не нужен новый брат вместо русского, я имею в виду, конечно. Этого, надеюсь, не произойдет. Вот все, что я говорю. И поверь мне, это нужно говорить. Некоторые могут посчитать, надо говорить, надо точно разъяснять. Меня интересуют граждане Чеченской Республики Ичкерия и их права, которых они ущемлены. Вот что меня больше всего волнует. Это у меня стоит на первом месте. Так, у Назарбаева 60 миллиардов долларов по Форбсу. США, Америка, говорит. Так, обращение мемориала по поводу похищения родственников блогеров читали? Нет, Азда, не читал. Так. Аслам, призови себя в ночи в Казахстане беречь свои семьи и не вмешиваться. Эдмамедов. Да, Эдмамедов, я призываю не вмешиваться в внутренний конфликт, потому что войска российские не втянуты, а казахам сейчас придется решать со своей властью, со своей полицией. Но если русские войска будут подтягиваться, то, конечно, тогда все казахстанцы должны защищать свою страну, так или иначе. Так, конечно, я первое, когда увидел, вышел и говорит, чеченцы, там меньше 1%, там 0,3% может быть чеченцев от числа Казахстана, населения Казахстана. И выходит человек и говорит, чеченцев и ингушей не вижу, уходите и так далее. Нет. Внутренний конфликт, гражданский конфликт между казахами и чеченцами ни в коем случае не должны вмешиваться. А если Россия попрет, тогда все казахстанцы и весь мир, и Украина, и мы здесь, мы все должны поддержать национально-освободительную войну казахского народа против русских интервентов, оккупантов и предателей Родины. Так, империя использует тем, что мы все отдуваемся по отдельности и поодиночке. Именно так, потому что мы об этом давно говорили. И казахам, и украинцам. Все сидели, наблюдали, что будет с чеченцами. Ну вот, теперь пришло каждому. Россия не оставит. Россия это жандарм, жестокий жандарм, палач. Да, репрессии. Да, Александр Гулистик, именно так, будут репрессии. Я думаю так. Юрий Цепоухов. Аслам, полностью с вами сгоден. У казахов нема другого выхода, инше це кинец. Да, как нация, русские же давно говорят, что нет никакого Казахстана. Они это все придумали. Вернее, они и создали этот Казахстан. Русские имеются в виду. То же самое они говорили про Ичкерию, что они не могут сказать, что это не наша земля, потому что мы самый древний народ на Кавказе, там
Они сами об этом признают. Но то, что мы вот не государство, что мы часть, что мы не до государства, как они Украину сейчас называют, это не все тогда говорят. И таким образом и будет действие. Чеченский язык в составе России, да, ЮНЕСКО в 2004 году занесен в список исчезающих языков. Не выпускается литература, там, только усилиями там, каких-то отдельных борцов за этот чеченский язык, что-то там еще на плаву держится. Чеченский язык запрещен, там, не используется государственные органы и так далее. Поэтому это же ждет и казахов. Ассимиляция, русификация будет происходить, конечно же, в первую очередь, начиная и с языка тоже. Это так, если в общем. А сейчас будут репрессии. Такаев соберет вокруг себя вот этих Кадыркины, там, наверное, уже выехали, другие спецназовцы, вот этот Сердюков, который нас убивал в крови, Кадыркины, которые нас убивали. Еще раз, казахи к нам, они никакого отношения не имеют. Они поедут, будут охранять Такаева, выезжать, захватывать каких-нибудь генералов, проводить какие-то операции против полковников, которые не подчинились там и так далее. Поэтому все полковники и генералы, в первую очередь, я только на военных и полицейских рассчитываю. Спецслужбы близко нельзя подпускать, близко. Они должны охранять там, заниматься, если есть патриоты. Но спецслужбисты, они должны к управлению, к организации, близко их нельзя подпускать. Не потому, что они плохие там и так далее, может быть, среди них хорошие есть, но они просто уже вот на этой своей шпиономании, вот на этом всем повернуты, и они все равно приходят к одному, да, построению, везде агентура, везде стукачи, вот к такому построению государства, которое, кстати, Назарбаев, как Гибнюк старый, очень успешно построил. Сейчас же нужно созывать народ весь, причем это должны быть военные, офицерский состав и так далее. Сказать, что собрать вооруженных людей и так далее. И сказать Такаеву, ровно 30 дней тебе, во-первых, 30 минут тем, чтобы убраться из Казахстана. А этому сказать, вот тебе столько-то времени, там 30 дней назначь выборы, слагай полномочия, назначаем выборы. И все, и проводим выборы президента и парламента. Только таким способом можно сейчас что-то сделать. В другом случае, если отдельные какие-нибудь отчаянные товарищи в Казахстане начнут выходить, они будут объявляться террористами и на законных основаниях их будут уничтожать, и все может просто заглохнуть. И Запад не поддержит, потому что их реально будут называть террористами. А когда говорят террористы, Западу это так удобно отмазаться, мусульмане, исламские террористы, все, до свидания. Поэтому в этом плане военные должны, силовые часть должна подняться и что-то как-то наладить. Причем опираясь на народ. Без народа, опять же, эти военные тоже не справятся. Но военные, армия, люди должны четко высказать Такаеву свое несогласие и немедленно. Это измена Родины. Он предал. Если сейчас кто-то не верит, просто ничего, если сейчас не произойдет, через полгода вы посмотрите, что станет с Казахстаном. И с этими активистами, которые сейчас что-то там высказывали. Будет полная зачистка, а год, два, три будет, как в Чечне, наверное. Как в Чечне. Только у казахов есть шанс попробовать сразиться и отстоять свою свободу. Мы сразились и положили 30%. Кто-нибудь может такое повторить? Кто-нибудь может так сразиться? Посмотрим. Украинцы сразились, хотя в первое время очень неправильно, вообще очень неправильно себя, мягко скажем, вели и с Крымом, и с территорией. Но быстро сообразили, сорганизовались и дали отпор. Я думаю, казахи сделают, как минимум так же. Посмотрим. Неделя-две будет ясно, куда идет Казахстан. Полностью в бездну или есть попытки Казахстану стать свободным, независимым, демократическим обществом, государством.
которая будет за честь приехать любому человеку в гости. Так, на этом, друзья, наш стрим заканчивается. Чечня не Россию зачитаю. Иногда и кораблю тоже выгодно тонуть, чтобы вычистить бегущих крыс, говорит Чечня не Россия. Именно так. На этом наш стрим заканчивается. Спасибо, что смотрите, спасибо, что поддерживаете. Аллах, Казахстан, все будет Ичкерия. Ассаламу алейкум, адикюэль, маш ойль. Спокойной ночи и до воскресенья, друзья.